Кто? Шнур. Заряжать Ну вот тут надо? лежит. Тебе не надо вот тут заряжать? Нет. А, ну так не надо. Так, ребятки, мы с кораблем мечты «Надежда» держим путь домой. Ну а сейчас так просто поразмышляем или порассуждаем о этом, как он называется, о итогах, подведем, вернее, вот так вот умно будет. Да, Оксанка, ты же меня поддержишь? Подведем итоги нашего путешествия в этот раз. Кстати, камера снимает 360 градусов. Там примерно на час записи хватит. Ну, вот в час попробуем уложиться, а может и раньше уложимся. Может, такие, что это? Сейчас я включу, чтобы ее немножко охлаждало. Короче, в этот раз мы учли кучу недоразумений прошлого раза. Но, естественно, все учесть не получилось. Потому что появились новые недоразумения. Да, потому что, да, потом появились новые, вот эти, как они называются, всякие моменты, которые нужно было бы еще из тех пожеланий, что были перед тем, уточнить или как-то более разобрать. Но сейчас все мы расскажем. Короче, напланировали, в этот раз мы напланировали все, куда заехать. Но напланировали просто количество. Без всяких переездов, сколько это займет по времени, во сколько там должны быть и в какой день. Просто начинаем вот отсюда и едем туда. Были как бы какие-то вот конкретные места, но по продолжительности и времени, сколько там будем и как будем, это как-то не обсуждалось. Что потом показало, что нужно, например, едем туда-то, это предприятие там или место, или туристический объект, или что, работает тогда-то, со скольки до стольки, цена стоит столько-то, билет можно купить онлайн, выходные дни такие-то, есть ли там парковка или нет. Вот это вот про это место нужно узнавать до деталей. У нас получилось так, что мы приехали в Мон-Сен-Мишель, Аббати-то мы его обошли, посмотрели все, но там есть еще аббатство, в которое нужен билет. А в те дни, в которые мы были, пятница, суббота, воскресенье, все продано. Все. На понедельник, пожалуйста, покупаешь билеты и топаешь на самый верх. Но вот следующий, как бы, богатый жизненный опыт. Так что вот в этом плане нужно вот как бы наши путешествия программировать или планировать и улучшать вот именно до такого уровня. Потому что первый раз мы вообще на обум поехали.
Начали мы путешествие, поехали мы сразу Барле-Хертак, как-то так он называется, но вот с названием у меня проблема, с их языками, и там черт ногу сломит. Вот. Ну, там центральная улица, и прикол в том, что вот он, Бельгия, Голландия, и вот это вот он, ну, короче, ты ходишь одной ногой там, другой ногой там, все. Побыли мы там, и поехали мы на этот, чтобы переночевать, посмотреть маяк. Я думал, что-то он в Голландии, он в Бельгии оказался. Вот, и следующий у нас план был, мы там переночевали, следующий план у нас был Нормандия. Но, опять же, что-то вот, просто Нормандия, да, вот будем ехать, будет пляж, мы там выходим и погнали. Но оказывается, немножко не так. Нормандия, там была высадка на этих 5 пляжах. Да, она вся, вот эта вот, начиная с Бельгии и по Нормандию, да, Зай? Вся она вот в этих пляжах. Да, И, прям до Мон-Сан-Мишеля. да, ну, почти, да, там просто пляж. Какой-то преступник. Да, и где-то можно добраться легко, а где-то надо через буереки, раки, а мы ж никогда не знали, мы такой едем, вот еще в Бельгии, блин, там стена, вал, пляж за ней, как туда добраться, все такие в шоке, ну, давай останавливаться, где попало, и на первом остановились, где это, вышли, ну пляж, ну песок, и километры его, волна жуткая, ветер жуткий, Северное море, но красавцы там купались. Вот. И потом мы потихонечку, когда там запарковались где-то, вот когда проезжали Оденсе, ну вот этот, я его все время путаю, Остенде, а я его с норвежским путаю, Оденсея, по-моему, как Оденсе, ага, вот Оденсе, я его все время с этим путаю. Вот, и мы когда оттуда ехали, мимо него ехали парковаться, так там я увидел батареи, там дула торчат, эти, бункеры, и все. И так спонтанно говорю, ну раз мы уже тут, давай вернемся, или давайте, мы шли нам все вернемся, если вернемся. И вернемся и пойдем. И это оказалось очень правильным решением. Прям очень, потому что, как оказалось, вот этот береговое вот это вот сооружение или укрепление, вот эти береговые батареи, они сохранены лучше всего, офигенная экспозиция, и он сохранен в плане того, что там, вот как оно, ну, не хочу сказать, что первоначально, но все с тех времен сохранилось, и сохранилось в том плане, что и под землей переходы, и очень богатая у них вот эта вот коллекция, у них каждый бункер, каждый блиндаж чем-то вот, если это госпиталь, значит там, ну, по максимуму все, что можно было. Я был очень сильно удивлен. Если это там какой-то вещевой склад, если там была потом оружейная мастерская, там просто обалденная экспозиция вот в этом плане. Мы там пробовали 2 часа, да? 2 часа, да. Он разделен на Первую мировую войну и на Вторую мировую. Как вот оно там достраивалось, как оно там, все эти оборонительные сооружения достраивались. В общем, супер, потому что все остальное было тоже интересно, но не было такого масштаба. Вот там тоже 4 бункера, ну огромные, потрясающие. Здесь было даже под землей. Плюс какие-то площадки были открыты, где вот эти вот батареи, артиллерийские орудия крутились. А там это бункер прямо на поверхности земли, ничем не спрятан, нигде ничего. Занесен немножко от берега в глубину, ну недалеко, там метров 300 может. Вот впереди там наблюдательный бункер был. Какие-то пару минометов стояли, что-то такое, там снарядные какие-то Вот. И орудия сохранились. Но тоже они поворотные, тоже все это. И даже сделано так, что в стене, когда вот орудие доходит до края, в стене было еще углубление сделано, чтобы оно чуть-чуть дальше могло зайти. Вот. Это вот потом вот в Нормандии, вот это мы там пропутешествовали 3 или 4 дня, наверное. Ну, 3 точно. 4 нет, 3 дня. И вот между этими всеми пляжами, вот так как у нас плана не было, вот просто Нормандия и все. Плюс мы посетили кладбище английское и американское. И вот так вот путешествовали
то, что находили и путешествовали, не было как такового плана именно по отдельным участкам. А там, оказывается, на Нормандию можно, все было 2 недели потратить. Потому что там вот выезжаешь с одного местечка, городишка, там деревушки, и сразу заезжаешь в другое, и будет все то же самое. Но некоторые места были просто потрясные. С гор спускаешься вниз, вот этот пляж открытый, и там эти всякие плавают, летают, обалдеть. Такая атмосфера моря, волнующегося моря, ветра, супер. Потом оттуда мы куда поехали? Это уже оттуда мы поехали в Сен-Мон-Мишель, да? Да, вот после Нормандии мы поехали в Мишель. Вот это был, следующий у нас был Сен-Мон-Мишель. Мы приехали в пятницу, пошли на разведку. И там вот уже потом вот это все узнали и с оплатой, и с онлайн. Хотя вот в прошлом году у меня идея через онлайн купить в Плитвицких озерах билеты. А тут я просто и в мыслях не было, что туда надо платить за вход. У нас сначала информация появилась, что вообще туда вход платный. И мы пошли вот это ж узнать. Прошлись, все посмотрели, все узнали. И на следующий день, это вот первый раз мы себя заставили встать. Без 15:06. Туристы, в отпуске. Отдыхают одни. И вот мы туда ломанулись. Но мы были вторые. Потом автобус приехал, все. Посетили мы его. Все было хорошо, красиво. За исключением того, что мы не попали наверх. Шикарен тоже, просто бомба тоже. Мы там уже говорили, когда ужинали, что нужно его самыми первыми идти, тогда людей нет, толп нет, потому что потом... и потом начинается прилив, и вы уже ни туда не попадете, ни оттуда не выйдете, какое-то время надо будет ждать, стоять. Поэтому лучше с самого утра. И заходите в город, в правые ворота, там есть левые и правые. Заходите в правые, и вот по этой главной улице идете до аббатства, поднимаетесь, там аббатство будет закрыто, и вправо уходите. И вы по обводной вот этой укрепленной стене обойдете его весь по кругу, и опять же придете сюда к аббатству, спуститесь вниз и по главной улице обойдете. Потому что вот эти все переходы вверх-вниз по ступенечкам, они не нужны. Вы какой-то участок трассы все равно потеряете. А вот это вот по кольцу, это просто песня. Мы как-то по наитию туда зашли. Ой, сколько лебедей. И попали, и было чудесно. Но это мы не знали, что так надо, но оно как-то само получилось. Вот это, да, хотела выключить? Оксанка возмущается, хоть у нее и должность первого штурмана. Бонечка нормально себя ведет. Какая у меня должность? Да. Не надо уже. Потом приехали мы. Мы думали, что мы там целый день потратим. Я еще и собирался на следующий день идти там еще что-то фотать. В общем, мы в 10 часов уже с него вышли. Тут прилив сумасшедший. Все, отрезала полностью мост. Полиция стоит. Чтобы какие-то действия делала, опускала, не пускала, такого не было. Потому что там пацаны ломанулись, когда уже вода начала спадать. Вода спадает быстро. Мы там, наверное, минут 15 погуляли, и все, раскрылось, и можно было топать. И потом сели такие, думаем, а что мы тут будем? Поехали. И следующий у нас был замок, разваленный замка Ричарда Львиное Сердце. Там 1100 год постройки. Это просто развалины туда. Билеты были, мы в интернете читали, что билеты туда покупаются, все, и он там работает, какой-то график, а туда пришли вообще. Все бесплатно. Билеты мы не читали, только про время открытия. Я читал, что он платный. Там билеты были, я читал. Вот это я читал. Я еще у нее пришел, спросил, если надо покупать билеты. Сказала нет. И перед этим замком мы запарковались. Это был 8-й день. 8-й день. Значит, мы точно... еще перед Сен-Мон-Мишелем, мы когда это по Нормандии мотались, мы заехали уже в самый южный берег, пляж Юта. Там вот деревушка была. Тоже из 3 слов не выговоришь во Франции. И там очень шикарный музей. Он приурочен именно к высадке десанта, там все это. Немного техники, но у них 2 экспозиции.
Вот прям шикарные такие. Там вот самолеты два. Один самолет полностью стоит, и там все с парашютистами связано, с высадкой. А второй самолет, как бы ты идешь как бы через самолет, они сидят все, и вот этот вот атмосфера, звуки, там бой какой-то идет. Ну вот эти две экспозиции вообще шикарные. И там вот это же, где высадка это была, десанта, так там на церкви висит манекен. Ну, купол парашюта до сих пор там, ну, наверное, меняют периодически. Ну, а так манекен висит. Вот. И вот оттуда мы уже потом, когда с Сен-Мон-Мишеля выехали к этому Ричарду, то мы заехали в кемп. Это на 8-й день мы заехали в кемп. То есть без энергии мы, чтобы вот дополнительную энергию нам получать, не надо. Вот он, автомобиль, кемпер, самодостаточный. Он в процессе, когда ездите, ну, конечно, не по 100 метров там, и не по 5 километров. Если там ездите, то он успевает заряжаться, и вы можете заряжать свои аксессуары, какие у вас есть. Но, когда их у вас сильно много, то не хватит. Поэтому вот 8-й день у нас прям выдержали мы бы, и без него выдержали. Но энергия была вот... Кстати, мы просто уже думали, ну раз будем там ночевать возле этого замка, ну или развалин, так заедем. Ну вот мы заехали, там все сделали, там было очень весело, аж сильно весело, уже там болел и живот, и все это так. Такой эмоциональный взрыв был, вот, от всего, что мы за 8 дней напутешествовали. Вот, потом мы посетили вот этот же на следующий день замок, и сразу дождик был такой, нет, не могли мы найти парковки. Навигация не вела к этим парковкам, когда там писали верхняя и нижняя. Ну, в общем, мы их не нашли. Так мы их не нашли. Запарковались внизу и пешочком вышли. И там оказалось, минут 6 мы шли. Может, это как его. Ну, а когда уже были там, в замке, эти парковки увидели, но уже потом не решили. Это... Были мы там, наверное, с часик, может, чуть больше, да? Вот. И оттуда мы поехали уже куда? Во. Ну, давай вспоминать. И оттуда мы поехали в Рейнские водопады. Вот. Ну, и вот это был самый длинный переезд после того, как мы выехали из дома. Ну, если не считать, что мы когда в Голландию ехали. Вот. Он был такой долгий, и мы запарковали в Швейцарии что-то в 10:30, что ли. Да, я посчитал, что это 9,5 часов мы ехали чистого времени. Там еще что-то около 10 часов мы выехали в 12, и в 10:30 мы запарковались, потому что если парковки еще мы останавливались кофе попить, заправиться. Вот, переночевали мы в Швейцарии и поехали мы к Рейнским водопадам, или водопаду. Но вот это, ребята, там было тоже отрыв башки еще тот. Там все интуитивно понятно. До некоторых моментов. Ну, кто, конечно, знает английский, у меня вообще ноль с ним. У меня французский хороший. Я выучил таблицы городов. По им я учил французский язык, по названиям городов. Вот, как в город въезжаешь, там, или речка, это, вот я так учил. Вот там у меня все, там я в Мишелине могу работать. Мишлин, правильно, да? Ну, неважно, как-то так. Вот, и это. И потом... Там две парковки. Для кемперов отдельная парковка. Она платная. Вот. А мы заперлись сразу в это. Там, где автобусы, мотоциклы, автомобили. Ну, а потом переехали. И я думал, что когда заехал, взял тикет, и уже ты как бы оплачиваешь его. Нет. Там тикет выезжает тебе со временем. Потом ты его идешь в кассу, когда выезжаешь, оплачиваешь, тебе выбивает время и считай тебе, сколько ты простоял. Потому что там было, например, с 8 до 8 вечера или до 6 вечера 25 франков, ну, чуть больше 25 евро. И это. А дальше бесплатно ночью стоишь. А потом, когда мы уже потом перебрались туда, мы отсюда выехали, чтобы штраф не получить. Все, заехали наверх. Вот, и мы выезжали, 13 евро мы заплатили. На все про все у нас вход 5 евро, 5,60 евро или 5 франков. Или наоборот, да? Нет, 5,60 евро, да. Евро, да. И 5 франков, вот. Или 5 швейцарских франков. И это совсем про все мы там были 3 часа. Вот. Это при том еще, что
неправильно поняли и ждали лодку, прозевали лодку на полчаса, значит, ну, полчаса можно откинуть. И вот когда мы там с двух мест можно заехать. И вот мы заехали со стороны замка. И оказывается, там, когда уже спуститесь вы к лодкам, но хотя здесь со стороны замков, здесь вся туристическая вот это вот аттракционы, все эмоции, все площадки, где вы имеете полный доступ к водопадам. Потому что с другой стороны у вас только лодки, и вам нужно на этот берег переехать, и потом вверх подниматься. А самый кайф, когда ты идешь сверху. Да, а самый кайф получается, вот с этой стороны нужно со стороны замка заезжать. Ну, это если вдруг кому будет интересно, кто поедет. Со стороны замка заезжайте, и вы через турникет заходите вовнутрь и начинаете спускаться вдоль водопадов через всякие вот эти площадки смотровые и попадаете на пирс с лодочками. А оказывается, на этом пирсе приезжает красная лодка, они там красная, зеленая, фиолетовая, желтая, да, их там 5, и синяя 5. Так вот эта красная, она курсирует просто между этими пирсами, берегами, да, между берегами, с той стороны на этой. Она как такси ходит каждых 5 минут. Но мы купили билет, а там у водопада есть посреди скала. И вот туда ездит желтая лодка. Ну и мы ж такие купили, и мы сидим, ждем, время часа нету. И потом мы пошли, посмотрели на план, а она сюда ни одна не заходит. Вообще ни синяя, ни зеленая, никакая. Все они паркуются там. И мы пошли у нее спросили, и она ж нам сказала red 2, красная, red 2. И до нас доцвакала, что на ту сторону. Но без проблем. Я туда приехал позже, пришел к нему, говорю, проблем, там 13 часов, он, no проблем. Пока билет тебе не разорвали, ты в какое время хочешь, такой поедешь. Ну, всякие форс-мажоры случаются. Но мне повезло, что я вот это опоздал, и нас там 6 человек ехало всего. Потому что вторая лодка за мной, там полная забитая была, полная. А туда наверх поднимаешься, там площадка. Ну, что-то сфотаться самому как-то это, и вот эта толпа стоит на лестнице. Ну, в общем, мне повезло. У нас было 2 пары, 3, 4, да, нас было 6 человек. Вот интересно потом будет посмотреть на камере, если так или нет. Вот. А с Рейнских водопадов мы поехали куда? Мы поехали... Вот куда мы поехали? В Линдау. Не, Линдау. Линдау. На этот... на Майнау. Да, Зая, сори. Мы поехали на Майнау, на остров Цветов. Мы поехали на остров Цветов и запарковались там недалеко от него. Я не знаю, там сколько, 20 или... Да, что-то 20 километров мы запарковались, переночевали, приехали туда. А там парковка в Майнау прикольная. Вы заезжаете, нет ни турникетов, ничего нету абсолютно. Но у вас считывают код по видеокамере. Если вы не заплатите, придет штраф. И потом вы сами добровольно идете, оплачиваете. 6 евро стоит парковка. И 25 евро на человека стоит этот остров Цветов в Майнау. Или покупаете там тикеты в автомате, или в кассу, как угодно. Но мы разобрались, с автоматом разобрались. Здесь было довольно-таки интуитивно понятно. Вот, разобрались. Угу. И пошли. И пробовали мы там... 3 часа. 3 часа, да? 3 часа, да. 11:20 мы купили билет, и в 2 часа мы были на парковке. Да, в общем, стоит этот остров посещения. Мы были вот осень сейчас, там 2 дня назад, это было 23 число или 24. Вот. И это количество цветов просто зашкаливает. Именно в такую пору. А там есть у них такие еще места, вот, где вот это идешь, и там вот всякие композиции из этих цветов. Просто там фонтанчик с 2 лебедями, вот это, и вот это там, ну буйство красок, просто шикардос. Наш рекомендацион всем. Там, кто, если поедет, обязательно посетить. Плюс галерея у них этих, павильоны есть у них с бабочками. Вот, там температура, влажность поддерживается, водопадики, все, черепашки там есть. И 2 попугая. 2 попугайчика живут и бабочки. Ну, бабочек,
ну, миллион не можешь сказать. Ну, вот руку подставой нас сядет, блин, руками их можно трогать. Они еще повесили лимончики и бананы, чтобы можно было кушать. И вот они сидят и хавают этими.